75 градусов. 75 и 63, 12 градусов разница. Это существенная величина. Ну, в общем, это одеяло работает. Ну и последнее испытание. Испытание на прочность. Одно дело, конечно, укрываться, аккуратно все это делать. А если это все происходит в экстремальных условиях, понятное дело, что нет, пленка прочная. А если ее чем-нибудь зацепить? О, да. Если налетел на что-нибудь острое, проколол, то все, пленка, конечно, рвется. Ну что, знаете, 100 рублей не жалко за эту пленку. Хотя я бы постарался не попадать в такие критические ситуации, где мне придется сутки сохранять тепло с помощью такой пленки. Так и околить недолго.